Партнер програми ресторанний комплекс Тіхая гавань». Якими буденними на перший погляд не видавалися слова телебачення, кінофільм, сценарій, телеефір. Підвищений інтерес до представників творчих професій не вщухне ніколи. Артисти, телеведучі, режисери завжди на видноті. На слуху, якщо вважаєте, і насамперед, щодня на телеекрані. Давайте перевіримо мікрофон. Просто <світ> говорю, На мені нічого, ні одна камера, не заведена. <світ> це, це у нас в контакті чи... <світ> та <Це> нормально все. <світ> Ми продовжуємо наш інформаційний блок. Ви дивитесь тему дня. Отже, тему дня сьогоднішнього буде розмова з популярним телеведучим Іваном Костробою. Наодинці з усіма. Іван Костроба, актор, телеведучий, цікавий співрозмовник і талановитий фахівець, яскрава особистість, чиє життя постійно змінюється. Ні, ні в якому разі він не прагне кардинальних в ньому перетворень. Відчуття пошуку, небажання стояти на місці дають йому поштовх для підкорення нових висот у прямому і переносному сенсі цього слова. Так как я вырос в Крыму, я люблю очень ходить с рюкзачком. Взять рюкзачок какой-нибудь потяжелее. Вот. Взять комфортных, любимых, проверенных друзей, родственников, знакомых, тех, с которыми я уже ходил, знаю. И ходить по Крыму. Не знаю. Вот я, например, ходил на приполярный Урал. Месяц мы ходили по болотам, по тайге вот по таким вот вещам прекрасно вот вот такие вещи мне нравятся ну что прыгал с парашютом после этого даже решил очень заняться парашютным э, парашютным спортом вот но как-то тоже не сложилось пару раз прыгнул потом быт дела э, и капание на мозг, что ай-яй-яй, вот примеры есть нехорошие. Не а дружина сказала о двух детях? Ну, вот я же говорю, что... Нет, они Жена как раз-таки очень меня в этом всем подталкивает. Она очень меня понимает прекрасно и сама за. Но когда есть примеры, когда знакомые там, не дай бог, там разбиваются, там все-таки это немножечко давит на мозг. Вот, а что еще? Ну да, люблю э, сноуборд, катаюсь на сноуборде. Тут такие живчики, а телевизор, журнальчик, капти, нет, нет. нет. Не получается у меня. Я же говорю: двое детей дома не получается этим заниматься. Капти, телевизор. Беготня, беготня, беготня. Считаю, что зимой лучше отдыхать в зиме, а летом в лете. То есть зимой люблю поехать куда-нибудь, я же говорю, в Австрию. Кататься на хороших прекрасных горках, потом там спуск 18 километров, черная, красная, синяя трасса, опять черная, опять красная, потом э, скироуд какой-то там, уже устаешь ехать. И прекрасные виды, снежок, то есть там, ну, все замечательно. Археолог за освітою покликанням, дипломований режиссер Иван Костроба, народився в знаній театральной родині. И целиком закономерно, что у своем жизни саме актерские профессии приділяє много уваги. И хоть в целому специально такое мыты, но для Себы не ставил, жена сегодня, мая в творчем доробку близко 40 экранных образов. В настоящее время Юпитер под сильным влиянием Венеры. Посмотрите внимательно, вон там слева от большой медведицы, хорошо заметное скопление звезд. Кажется, оно похоже на ключ. Это хороший знак? Определенно. А не хотите талисман на счастье? Я вырос в театре. У меня родители актеры, вот, мама даже с какими-то там супер-супер какими-то премиями и званиями. Вот. Отец режиссер, актер. То есть, поэтому я все детство, как, что я себя помню, я носился с этими шляпами, шпагами, пулеметами, разодранными, окровавленными матросками, вот, с перьями и так далее. Ну, то есть жил за кулисами. Вот, поэтому я все-таки знаю работу актера. Очень серьезная, тяжелая работа. Вот. Я не говорю, що э, в телевіді легко и да, але все-таки разные. А як людина, яка э, окрім театру э, з дитинства нічого іншого не бачила, чому ти вирішив не зробити це із своєю власною професією? Ну, а а, не решил? Смотри, я э, поступив в, в Криму, в Таврійський Національний Університет, э, Учился там на історика. на исторический факультет. То есть я ну, в Крыму вырос, лазил по горам, то есть все города, эти, все Мангупы, Поиски, Кермены, там все, вот эти футкале, вот это все я облазил, все Херсонесы, копал, все там копал, там копал, там общался. Ну прекрасные были первые три э, года. Ну я и до этого еще там еще со школы начал вливаться в, в эту всю, э, вот. И как-то так тоже сложилось странно, что я там в университете параллельно был там, в КВН не участвовал, там где-то еще что-то играл. То есть каких-то каких постоянно каких-то вот, ну как, родитель в театре, ну, ну мальчик тоже, наверное, надо его тоже там залуча, залучаты так сказать, вот. И постоянно каких-то, то там какие-то постановки, то КВН, то еще что-то, то еще что-то. Мне говорят, мама потом так собралась, говорит, слушай, с отцом сели как-то на кухне, говорит, слушай, а может давай попробуем, вот так у тебя нормально получается, вроде там мы видим, что так интересно. Учиться ты неплохо, то есть я там нормально учился, еще все на историческом. У тебя это получается, давай попробуем поступить. Давай, вот нужно учить, вот научи, вот такие вот эти. То есть, ну как, мы выбирали, сидели, выбирали, что она мне потом расставил логически, да я еще не умел этого всего делать, то есть как это что, работа с текстом, вот, вот надо то-то выучить, то-то, поехали, ж, узнали, что нужно, какие, какие экзамены будут, что, ну и так, знаешь, эх, приехали, поступили, единственное, что я был очень молодым, когда я поступил на режиссуру, и действительно прав был Эдуард Маркович Митницкий, когда сказал мне, Ваня, ты слишком молод еще, то есть для режиссера, ну что ты можешь сказать, как бы, да, вот в свои 20 лет какому-то актеру, который уже там 20 лет на сцене, и который уже собаку съел. И ну что? Понятно, что ничего. Я, ну я боролся, что-то тоже там старался, что-то ставили мы с ребятами, то есть в учебном театре учили что-то, ну, то есть друг друга в постановках, там, этюды, и потом элементы, и сами начинали писать какие-то, например, произведения понравившиеся прозу какую-то перерабатывали в, в пьесы, и, то есть тоже довольно интересно было. Но, опять же, э, знаешь, подумал так: ну что, быть молодым мальчиком, который приходит, вот тогда было так: приходит в театр и просит, пожалуйста, можно мне э, поставить у вас спектакль? Ну хорошо, разрешают. У него уж ни денег ничего нет. Каждый актер, который работает у него, да, его может чему-то начинать его бутафорский цех, костюмер, костюмеры. То есть это все нужно на каких-то... То есть без... Можно. Талантливые люди есть, они это делают, все. Но я как-то так тогда подумал, у меня уже тогда уже был, родился сын. Я уже был э, как бы папой, мне нужно было уже содержать семью. Я подумал, ну что, вот это вот я буду вот приходить, клянчить, обтекать там перед всеми. Надо уже работать, выходить. Вы начал, начал работать, э, даже занимался бизнесом какое-то время. Вот, ну то есть и вот так вот влился, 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 влился. А потом как-то все телевидение, бизнес у меня такое было, что я занимался, допустим, года два там плотно только на телевидении. Потом вообще плевался, уходил, стал заниматься бизнесом вроде, ну свои свое дело как а бы. А что все. плевался? Да потому что такие были у меня места работы, что ну их начало. Да, так бывали классные. Вот, например. Свое, в последнее место работы перед Кировоградом я работал на ВНИСе, это новостные информационной системы. Интер и К1, вот канал, на одном дне мы, мы работали, делали новости. Хороший, прекрасный коллектив. То есть я, я, я думал, что будет все очень, опять же, сложно, потому что опыт у меня был за плечами такой негативный. Ну, ты знаешь, очень милые, интересные, молодые, креативные люди. И я очень многому у них научился, очень многому понаблюдал, посмотрел. То есть, действительно, очень классные, открытые люди. И сейчас вот я приехал когда в Кировоград, ну, не сейчас, год назад, когда, полтора. Тоже мне, а, тоже было сначала сложно. То есть, я же говорю, что я приехал работать, я не замечал ни, ни, никаких, это, я вот приходил конкретно, делал какие-то вещи, которые вот нужно было. А сейчас начинаю уже, уже, как бы я уже стал членом, я почувствовал, что это, я стал членом уже коллектива. І вже в принципі хорошо, уже тоже комфортно стало, то тобто є вработався. Мої вітання на ваших екранах. День за днем. Мене звуть Іван Костроба. Іван Костроба справляє враження людини на серйозної, вдумливої, іноді навіть суворої. Івана, я пам'ятаю твою першу появу на кіровоградському телебаченні, і я скажу відверто, це е, такий фурор спричинило серед е, дівочої аудиторії Кіровоградської молодої. Всі запитували, звідки, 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 таке диво, звідки таке чудо. Я якби приїхала роботи. Вот. Я цього я, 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 я не знаю. Мені, звісно, це э, интересно слышать. Я приехал работать, мы приехали конкретно заниматься серьезным делом, потому что, как мне охарактеризовали, что довольно сложно сделать новости на региональном канале, чтобы они были действительно солидного, действительно хорошего уровня. Вы в всех газетах это писали, в журналах, что Богданович, Мамаев, вот я подтянулся. Приехали конкретно работать, поэтому я был далек от этих всех каких-то вещей, которые вот там что-то там за спиной где-то кто-то что-то говорил. Очень приятно, что ты говоришь мне, что оказывается, хорошо, хорошо и интересно так а, отзывались. Сумленное ставлення до професійних обов'язків мало не риса нарисы его характера, и все же таки сам насамперед – особистість и особистість многогранна. А в чем ему не так це в прекрасном почете гумору. Ах, как это было? Кожної п'ятниці та суботи, ваші телефотороботи. Ваші телефотороботи будуть представлені на нашому екрані. Так, забрались. А у нас ненормально? нормально. А у нас какие? Слышишь? Ну так пишите, мы же мы живем жизнью. С вами Иван Костроба и Ганна Шевцова. Дуже приятно у вас всех бачить и чути. Ты бы мог сейчас вспомнить випадок какой-то курьезный? Курьезный? Конечно, да полно. вот так. С он Полно. Ну, например, вот первый деловой канал, ведущий новостей, Работал я тогда на первом деловом, когда он только начинал работать. Ведущим был, одним из первых ведущих был там новостей. Сижу, читаю новости. Еще суфлер такой какой-то косой. Все такое косое, свет какой-то косой, стол неудобный, стул косой. Ну все вот такое вот. Ну только, только ставится студия, все только начинается. Читаю, читаю, сижу, читаю эти новости. Каждый час мы давали эти новости. Читаю, читаю, читаю. Раз суфлер погас. Ну, ладно, суфлер погас, с листа. ТРМППМ, -пэ пурум -пу пум вот такие новости. Все, ну, с листа более-менее можно тоже донести. Тут раз, тынц, падает свет в студии. Только какая-то сишка сзади горит, и мой вот этот вот силуэт, я смотрю на мониторе, только мой силуэт. И читать же не могу. И впереди еще выпуск новостей. Ну там что-то как-то пытался, открутился, пошутил, то есть, конечно же, это стресс для человека, который то, что, не, не, не только начинает, но вот все равно, Ну, до любого, вот, даже уже, в принципе, опытного ведущего. Что-то там отшутился, что, как-то отговорился, посидел, посидел, наконец-то режиссеры поняли, что нужно ничего из этого не будет, надо выходить на рекламную паузу. Вот так. Нет, вот И таких случаев очень много. То есть, когда там где-то что-то там, где-то чешешься, что-то там поправляешься, тут раз смотришь уже прямой эфир. Ну да, такое было очень часто. Ну, пропадаешь. Еще раз. Я тебя не слышу. Говори мне в ухо. Це програма «Один день новини з першими підсумками понеділка 10 серпня у студії Іван Костроба. Моє шанування. Кожен йшов у структуру телебачення своєю дорогою. У кожного власне бачення себе в професії. Безумовним є той факт, що для завоювання прихильності глядача однієї приємної зовнішності та поставленого голосу замало. Хоча для профпридатності саме ці риси і є визначальними. А от зацікавити аудиторію, закохати в себе можливо лише завдяки власному внутрішньому світові, інтелекту, ерудиції. Багатовимірна сутність Івана Костроби щодня поповнює кількість його прихильників, і це не дивно, глядач довіряє йому. А це, як мовиться, дорогого стоїть. Я таке поняття екранне обаяння. От якщо воно є у ведучого, тоді він користується любов'ю глядача. Так, согласна. Як ти вважаєш, що для цього потрібно? Якась внутрішня наповненість, духовність, да. інтелект? Що? Нужно бути собою. Дуже все просто. Дуже, дуже все просто Бути собою. Давати тож нічого не грати. От, От як є, так і є. Где ты не знаешь, там ты не знаешь. Где ты знаешь, там ты знаешь. Ты рассказал, как бы. вот и все. То есть, если будешь играть, люди что это поймут. Люди же не дураки. Они все равно почувствуют, что где-то тут есть фальш, где-то тут есть вот наигрыш. Особенно люди профессиональные, которые в этом крутятся, они сразу это мгновенно. Это и поэтому твой рейтинг может очень сильно в их глазах как бы упасть. Поэтому главное оставаться собой, э жить теми эмоциями, теми. Э Мислями, котрої тикото рождаються у тебе внутрі, і все тоді буде, я думаю, хорошо. Дуже легко з ним працювати. Відчувається, що до речі, у него мама, працює в театральному інституті, що вона готувала в нього дуже поставлений гарний голос. Хотілося, щоб таких чоловіків було побільше, тому що він з одного боку достатньо імпозантний чоловік, достатньо звичайно фотогенічний чоловік, так як він власне працівник телебачення. Але я хочу вам сказати, що. Що він завжди дуже багато розповідає про свою сім'ю, про свою дружину, про своїх дітей з такою теплотою, з такою любов'ю. У творчих людей зазвичай, як я помітила, переважні в переважній більшості у всякому випадку, на першому місці завжди стоять робота, реалізація себе в роботі, а вже десь на другому mm -hmm. сім'я. Я, я була в тебе навпаки. От і горжусь этим. <laughs> есть, я правильно <laughs> Да. Ты знаешь, я э, почувствовал себя отцом, настоящим, правильным, э, как бы вот отцом после рождения второго ребенка. То есть, конечно же, я почувствовал себя отцом и при первом, но все-таки, когда родилась у меня девочка, маленькая э, Нина, мы ее назвали, э, вот два года назад, да, я себя действительно тогда почувствовал вот тем человеком, который, который хочет быть в семье который понял, как бы, для чего, собственно, теперь нужно существовать, для чего нужно жить, для чего нужно теперь развиваться, для чего теперь нужно а, какие-то амбиции иметь. То есть я, по сути, как бы, как я, наверное, к своему, к своему стыду должен признать, не амбициозный человек. То есть я не рвач, я никогда не, для меня никогда-никогда карьера не была на первом месте. А сейчас я как бы э, понимаю, что вот нужно. Э, сейчас одни какие-то у нас, да, э, потребности нашей семьи. Возникнут вторые, вот я сейчас уже под, подходим к этому, возникают какие-то вторые потребности, да? Потребуется больше каких-то финансов, да, каких-то, ну что ж, придется, наверное, э, чтобы эти потребности удовлетворить, что-то делать другое, что-то новое. В как с с тем твоим тилом, заради которого ты живешь и работаешь, который на первом месте в У меня жизни. все прекрасно. Тебе одразу попадание? Да, Спешу мне сразу. в этом повезло. Я благодарен, не знаю, высшему разуму, Господу, назовем его вот, судьбе, вот, что у меня, слава Богу, все вот сразу так сложилось. Мы попали в том плане, что была любовь, была есть, вот сразу же. Тебе вот сразу торкнуло, ты, потому что это твоя людина, такая ты шина. Да. Как-то вот так произошло. Жена мне говорит, жена сразу поняла, что вот тот человек. Она мне так рассказывает. Я, так как я более такой, знаешь, должен посидеть, подумать, помыслить, разобраться в, в, в да. Что, куда? Она говорит, ты, я, не сразу, я, ты не сразу, я э, так, ну, вот так вот влюбился с первого взгляда. Ты как-то постепенно влюблялся, там 3-4 дня. Я говорю, ну да, где-то так, наверное. То есть я, я, что это было? Как же это, ну, то есть разбирался, разбирался, копался. А потом, как, ну ты видишь, уже сколько мы живем, уже 13 лет мы живем вместе, да. Как часто нам порой кажется в душе, что мы мужчины властвуем, решаем. Нет, только тех мы женщин выбираем, которые нас выбрали уже. Да, да, да. Так можно вот все, она тебя выбрала? Да, пожалуйста. Да, пожалуйста. Я в этом плане совершенно. У меня жена великолепный человек. Умнейший, она мудрый человек. Мудрый. Я ей даже говорю, Таня говорю, если я где-то чего-то, ну, ты видишь, что не туда Ти направляй мене, говорю, так бери просто і направляй. Скільки б не лунало закликів про особисту свободу і незалежність, всі вони мало чого варті, що значить вільний, та не потрібний нікому. Іван Костроба з цієї рідкісної когорти сучасних молодих людей, які одразу визначили для себе пріоритети у житті. На першому місці сім'я. Все інше для сім'ї і заради сім'ї. Оскільки в тебе складується. З, uh, так, обставини, що тиждень ти змушений бути далеко від родини в Кіровограді на роботі. <говор installment> uh -huh. А той тиждень київський твій, uh -huh. И, uh, от ти приїздиш додому, і що? Все вже готове. Тобі <говор> нічого тебе якось звільняють від побутових, знаєш, <говор> щоб любов не розбилася, а Ти Знаєш, ми в тому то діло, що ми тільки ми вдвоєм можемо розібратися з тим, що у нас є вдома. А, к сожалению, вот с рождением <къем> второго ребенка, а, ну, не, не, знаю, к сожалению, наверное, не к сожалению, это так должно, наверное, быть. Наши бабушки и дедушки немножечко от нас дистанцировались. Ну, они уже все-таки, наверное, возраст и устали. Хотя очень все говорили, в четыре рта нам говорили, рожайте, рожайте, второго ребенка. У вас такие красивые дети получаются, все, давайте, рожайте еще. И, и нету их. Вот, и мы вот воспитываем двух детей, как бы вдвоем, они, конечно же, помогают, естественно, помогают, но не так часто, как, может быть, нам нужно было бы было этого, и так как мы знаем, что они могли бы это делать, вот, с первым, например, на, на примере первого нашего ребенка, вот, и мы как-то все вместе, вот, именно сплотились вместе и работаем, потому что, ну, как бы, довольно сложно, действительно, вот, я понимаю, когда вот я оставался тоже с, с, с Ниной, и с ваней, которому нужно в школу, а с ней нужно там и гулять и чего и того. Как как моей жене тяжело, когда я э, вот здесь. В да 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 да. Я это понимаю, и она это, слава богу, тоже понимает, что я это понимаю, что что она понимает, что я понимаю. Вот. И мы друг друга понимаем. а какая профессия у дружины? Может, потому что она тоже любна творчая? Она у меня тоже творческий человек, да, а у нее куча образований. По первому образованию она экономист, <с> а по второму она а, искусствовет. Mm. Вот. У вас такие альянсы. Да, да, да. Ну, то есть, да, видишь, так получается, что мы друг друга вот как-то подстраховываем, помогаем. А, конечно же, как ты говоришь, я приезжаю, все готово. А, не всегда, но я этого и не требую. Я этого и не требую. Я понимаю, что тяжело. И нельзя требовать что-то, да? Вот я, мол, я приехал с работы, уставший, почему борщ не на столе? Нет, конечно же. А, я понимаю, что нужно там взять сейчас, чтобы было, чтобы было что-то, что поесть, нужно взять Нину, одеть ее, там, пом-пом, и пойти с ней погулять там на часика два куда-нибудь, да, чтобы хоть жена могла там, не знаю, передохнуть или что-то приготовить там какую-то котлету там с какими-то макаронами, то есть, допустим, да? Вот. Ну вот так, да. А сам ты можешь приготовить котлету с макаронами? Нет. Меня очень... Это тоже очень сильно. Т, Танька, ну, жена смеется надо мной и говорит, вот, твой папа так прекрасно готовит, он может все, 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 что хочешь приготовить. А ты, я говорю, я умею, но я знаю как. Теоретически. Да, ну нет, практически тоже, но я очень редко это делаю, я очень редко это делаю. То есть, ну, конечно же, когда там шашлычки, это там, я могу это все сделать, там, все. А вот эти все вещи, там, супы, э, э, нет, отбить. <гад> і так далі, це, це все на мне. Потерети, відбити, или там что-то там это, это все на Принести. Там, були, грубая, <гад> да, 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 да. Вот. А так, щоб не заморачиваюсь, ні. Як добре, що це ти це розумієш, тому що не кожен чоловік, глава сім'ї здатен так тверезо підходити до побутових стосунків і е, все-таки для себе визначити, що для того, щоб сімейне щастя було гармонійним, його повинні робити обоє. Они а да, да, родинка да, да, тепла. Да. Очень сложно, я понимаю. Вот очень сложно женщине вот мотаться между работой, детьми и еще домашним вот этим вот бытом. Это катастрофа просто. Поэтому поклон всем женщин низкий до земли за то, что они нас терпят, мужчинами, виду, оберегают, еще кормят и поят и греют. Профессионал, эрудит, интеллектуал, семьянин, романтик. Вы побачили в нем нудолик? Я не. У меня есть недостаток большой. Мне жена говорит, ты постоянно недоволен собой. Пытаешься что-то роишься в себе вот эти все внутренние какие-то рефлексии и так далее. Но как-то так получается, что даже с этим недостатком... Получается жить счастливо, я могу сказать сейчас, да, откровенно сейчас могу сказать, я сейчас счастливый человек, в принципе, да. Я имею, э, ха, ну, просто для многих людей э, ведущим быть на телевидении, это верх, э, там, не знаю, блаженства, потому что вот даже когда вот здесь был проект новый, в свое время на телевидении, на Кировоградском э, с другими шоу, да, каждый второй, чуть ли не в каждый первый, ну девочки-то все практически, мы хотим быть ведущими. Вот высшее, вот высшее, вот сразу становишься ангелом во плоти. Да нет, хочу сказать, не так все просто на самом деле в, в этом мире. Вот, если есть, да, работа, в принципе, комфортная, хорошая. Могу сказать, что, в принципе, могу себя считать, наверное, уже, не, не конечно же, таким вот топовым, высшим каким-то ведущим, ну да, могу вести в принципе, я так понимаю, что неплохо получается. То есть на каком-то определенном своем уровне. Супер. Семья любимая, да. Безоговорочно. Дети, да. Все. Да. Счастливый человек. Видишь перед собой счастливого человека. Очень интересный человек. На самом деле, как человек, у него богатый опыт, тем более учитывая, что ему в жизни приходилось заниматься многим. Как личность, он творческий очень. Делится своим опытом, Очень, очень легкий в общенні совершенно. про людину, яка викликає симпатію, вміє подарувати позитивні емоції і гарний настрій. Екстрасенси говорять світла аура, а священики чиста душа. Я люблю хороших людей і щиро захоплююсь прагненнями стати більш досконалішими, ще більш професійнішими у будь-якій обраній сфері. Їх природному прагненню дарувати близьким і друзьям океан позитиву, доброти і радості.